Дорогие друзья, родственники и зрители, от лица Натальи и Александра я рада приветствовать всех вас и благодарю за то, что вы собрались здесь разделить с нами этот счастливый момент. Вступление в брак это сукупа личный поступок, но ваш союз, союз должен одобряться родными и близкими. А сейчас Наталья и Александр обращаются ко всем вам. Поддерживаете ли вы их решение вступить в брак? И готовы ли вы принять нового человека в семью? А теперь, молодожены, готовы ли вы дать друг другу клятву любви и верности? Подкрепите свое решение клятвой. Быть верными, любить и, и хоть иногда уважать друг друга при решении семейных ссор не кусаться, не царапаться, не применять утюги, сковородки и другое холодное оружие. Не забывать, что посуда может быть дефицитом. Иметь детей и отвечать перед обществом за их выходки. Уважать родителей той и другой стороны, а именно почаще присылать им внукам. Не пудрить носики в кафе. Расходовать семейный бюджет по рекомендациям жены обладать отличным чувством юмора, иметь в своем жилище больше свежего воздуха, чем мебели. Теперь в знак верности обменяйтесь кольцами, пусть они всегда напоминают вам, что ваша любовь бесконечна. Объявляю вас мужем и женой!